Yapmak. Մանե դու ես խաբար, չես։ Ախբորիցդ։ Մենք դել այդ հարցը տվել։ Արա, արա, չի մանակ, բանակա եթում, չի եթում, ինչ է։ Ինչ իմացել։ Ոնց է, համարատո զանգե։ Իրա համարն է մոտը։ Չունեմ, աղջիկ ջան։ Ես սովորական հին համարն եմ։ Բլոկա արեմ արդը։ Չէ։ Ինստայով սարով է։ Այնով այնց հետո։ Իրա հինն է ինստայի մոտը։ Յոլիկ իրվան է։ Չերի։ Արեգայտ է։ Հա։ Մտածիա չէ։ Չգիտեմ, այսօր չեմ գնաց։ Աղնե դու ես եղել։ Չէ, առավոտից քուչ եկնեմ։ Անգելու հետ։ Էլանք հյուսիսային ֆռացինք։ Եթե գիտեմ գործից ես իջել։ Չէ։ Հետո հելանք մանում ենք մամայի մոտ։ Իչանք մի երկու հատ կարուսել նստավ։ Բարել էի մոտը ճանաչացնենք։ Ահա, ասեց ուզում կարուսել նստեմ, ասեց տենցա տենց արել ենք մանում ենք, համ մամային տենենք, ասում արի։ Տենց ոչ մորքուր, բայց 5 տարի վրովս մեծա։ Ինչքան? 5 տարի։ Բարապես մնաց։ Ա լուշը տես քանսա է լակոտների։ Քան տարեկանա։ 23 ալնում։ Ա, բայց ինչ են ապել։ Մաման է, ինչ սովորական ձևով հյուրընկալես բանում, հա։ Սյուզին դաժե տեսավ։ Մամա հետ որ խոսում էի առավոտ, ասես բան Սյուզինա, Սյուզին ասեց ընկերնա գնացի տենը, ասես տանեմ տենում թո պրճկվեն սախ։ Ասի դե տանեմ տենում թո պրճկվեն սախ։ Ահա 2000 թիվա, ինչա։ Ուրդուց եմ կթես, նա պոտ։ Մենք թիվի։ Հա, ասում գնացել ենք զի։ Իմի որ էտ կատ մետ։ Հա։ Իպանտը չի խոտել է։ Չեխի պտի խ։ Հատար չի եղ։ Չէ։ Ինդրոշկ։ Գնացք, ուղ իսկ։ Ոչ մետեր չուտեք։ Կպի գորվեք հենց տներ մարդ էի ծակուկա։ Ահա։ Նկարը դուր ես կցել։ Սարադշտիկը սու տուխիս հետևից են կպել։ Բյյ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 
Ան, ու ախպերը, իրար էին դպտում, դեր մորքը ժանգնել է, ասեն գիտե, որ իմ վրայել ախուսար հելա եմ։ Թողոտև ազել էր տունը կավքեր էր ավքեր։ Ասեն իչով, շորով, էսրանով, սունկով, իչով, ասեն սիրան սպտում է։ Ոնց որ կորտեղ լավ ներվերս կերել ես, ասիս թե մուրս խանը։ Արա դարակը բացես, պրին գրսի աշիկը գլխիս։ Ու կայն է դիճավում է։ Ապա ինչ է։ Չգաս։ Не побоялся ударить издали и не сильно промахнулся.
Մանե, ասինք բան չգիտենք, հասկացանք, դեբիլ չենք, հետո։ Ուրդե, եկ։ Մենք դժանք։ А че джерот я че чему? Наконец он состоялся. Хороший пас получился. Еще один гол. Они забивают второй мяч подряд. Соперники не понимают, что происходит и куда они попали. Ты как грела по этот принципу веса жарве, по тип кесами я рассунули. Эфир для сумели черхов. А джогместико кот хая хоски. Небуд трибуны удар. Ещё один гол. Команда сегодня забивает много, уже 3-0 счёт и матч ещё не закончен. Да, этот момент. Ова горе реха. Ади чапаре. Мячом Диего Фурлан. Вот и все, опасная атака, но благодаря перехвату она закончена. Хорошо держится мяч у хозяев. Подожди, смотри, какой момент. Ուտոցան, Nestle-ից ոչ մի բան չուզես, ոչ մի բան, ով է չուզես, կոպեն լիքնա, ամեն ինչ լիքնա, ոչ մի բան հանգավ չուզես. Хлопья шашат, узек тете лалик. Зайду, где ты свой кот у меня не мида брахим тали на это. Удар заблокирован. Канте оставил свою команду без мяча. Здорово арбитр в ситуации разобрался, и игра продолжается. Мяч прилетел точно в руки вратарю, там он и остался. Но кто же так мяч выбивает? А у тебя шпатун. Пана, карби я мну. Вот ты? Карби, то не может мне вещи. Лапчат бабу. В общем, там дема хати пурка, фачару гуи. А вортанецик бананен. Я рисую старый кандидат, берем узенен это псакем зорми, что узен. Сигнал на карте. Спасибо, мане кайли мото цуист. Эсок банчи гергес, ха сафран чесаре ми бан. Сакай. Харса тая. Ара меч ես է, яра. Ջանդամ, չէ? Արսը տարա. Գարբերեմ են դու բոմբուլները քանդան։ Եթե որ ծնունդի սորը գիշեր հետը խոսում էր, էտի, ա? Ծնունդի տորը գիշերը? Հա։ Играл на перехвате и вернул мяч своей команде. Спасибо. Чайник на ха-ха. Дэгам давай. Вай, спаси, хармами. Вратарю можно только поаплодировать. Он справился с очень непростым ударом и сумел его отбить. Будет угловой. Эдуардо Камавинга получает пас. С мячом Камавинга можно бить. О! Влетает в ворота соперника, плюс 4, это больше, чем разгром. Невероятное начало матча. Еще и 45 минут не прошло, а игра уже превратилась. Он с мячом и продолжает накручивать одного за другим соперника. Зга, сгмес. Я А, вай тут артир, че артир? А, че ти кац, не ти.
Հանակի փնջել գալը դասեր դու եկա։ Հենց ո՞նց կսա դուք։ Ասում եմ հենց կա սար մի անգամից ծանոթացի տնեցի քի այդ։ Հա։ Տնեցիք ոչ բան են։ Տնեցիք ոչ բան են, հա, եւ ուրիշ վայրեն չկա։ Մի այլ տիպի, ոնց ասեմ։ Եթե իմացան ես փոքր եմ, վսյո, իրանք աղջիկն ու ողջիկն։ Էսի առաջի դեպքում։ Էդ եմ ասում, ասի մի անգամ, ասի ուրեմն պերյամո կփախցնեմ ես։ Փախցնեմ ո՞նա։ Там цели. Кидес. Хороший был момент. Старался пробить на технику, но не хватило. Прав это, ինչ արի։ Շատ ունես գնալու։ Դե ազնե փորձել ես արդ։ Отлично сыграно. Теперь они могут начать свою атаку. И это его 50-й матч за клуб. Но если это не повод, повод хорошим голом отметить сегодня круглую дату. Это удар по воротам. Классный сейв в исполнении Майка Миньяна. Отличный прыжок. Идет мяч в штрафную. Пока что не получается выбить мяч. Атака прервалась на подступах к штрафной. Вот это момент у него. Не смогли они в этом моменте друг друга понять, офсайд. Пас получился, будет опасно. Пас, ничего хорошего не вышло. Форлан. Тони Кросс. Нарушений правил нет. Блестящий подкат. Впереди свободная зона, и можно продолжать двигаться дальше. Подает в штрафную. Плохой вынос мяча, так и не закончил. Есть гол! Поросить уже хрень. Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту. Мяч летит в центр штрафной. Мяч выбит, защита была готова к такой подаче. А, Мария. Ворота все ближе, хорошее движение вперед. Сюда будут подавать, но вот еще надежно было сыграть. Продать сыграл, но мяч забрать не получилось. Чалхан-углу. Удар нужен. Браво, вратарь. Спасает свою команду. Отличное оборонительное действие. Перехват, не лучшая была передача. Сахесин Чарнес.
нельзя так отдавать мяч сопернику, ошибся он в передаче. Они идут вперед, и соперник не может их остановить. Сравнивать нужно! Так вовремя он в отборе сыграл. Хакан Чалханоглу. Они забрали мяч и не расстаются с ним. А вот Говичуну нету для сайта. Мяч не уходит из игры, можно создать опасный момент. Хорошо играет вратарь, не потерял концентрацию и не дал застать себя врасплох. Мяч летит в центр штрафной. У вратаря получилось отбить мяч, но он в игре. Хороший прессинг, можно продолжить атаку. Очень хотят болельщики увидеть гол Пауло Дибала. Пауло Дибала забивает. По мячу теперь одна команда ведет. Солидное преимущество. Нужен удар. Это гол. Причем гол в пустые ворота. Потому что вратарь отошел и куда-то по своим делам. Какое преимущество еще в первом тайме? Немыслимо. Похоже, судьба матча решена. Слета! Ой, ужас, ужас. Классно мяч поймал на ногу. Отличный удар. Да, вряд ли ошибусь, если скажу, что судьба матча решена. Дель Пьер. У них получается завладеть мячом. Пас перехвачен. Хорошо держится мяч у хозяев. Отличный образец того, что это жва. Мят Карасковский забыли пару бланов. Карасковский тенс найс. И мяч переходит к сопернику благодаря прессингу. Чалханоглу. Неплохая была атака, но мяч потерян. Хорошо, что произошло это на чужой половине поля. Так хорошо он игру прочитал. Попадает мяч в ворота после удара. Четыре один. Преимущество в три мяча отыграть практически невозможно. Хороший в отборе. Будет аут. Сандро Тонали. Просто великолепно он в этой ситуации разобрался и мяч перехватил. Уходит мяч и будет угловой. С углового подает Дибал. Красивый удар для пионерской, правда, к выражению классика. Но уж очень не точно. Да, таким ударом отличиться шансов было немного. Первый тайм закончился уверенной победой одной из команд. Мы начинаем второй тайм. Напомню, что Spicy Boys пока ведут в счете, но как долго это продлится, зависит исключительно от их настроя на победу. Пас на вход может быть интересно. И пытается перебросить вратаря. Гол! Он забил очень красиво. Перебросил мяч через вратаря с близкого расстояния. Пять забили, один пропустили. Грамотно. Техника.
ничего опасного они не создали. Диего Форлан. А грубо в опоре играет, он желтое будет. Предупреждение получает игрок. Ничего не получится, пас перехвачен. Момент для удара. Не бывать голу, вратарь очень легко забирает себе мяч. С мячом Диего Форлан. Не дал сопернику довести атаку до завершения. Дибала. Хорошо блокирует удар. Форлан. Появляются свободные зоны. Самое время контратаковать. Отличный пас на ход. Но здесь хороший перехват. Защита четко сработала. Судья все видел и показывает, что нужно продолжать игру. Хуан Рикельме. Сандро Тонали. Две трети матча сыграно. Последние полчаса игры сыграно. Обыгрывает он защитника. Бей же! Момент не закончен. Нужно продолжать. Эта атака ни к чему опасному не привела. Момент недавно для гола был потрясный. Но вратарь сыграл просто блестяще. Похоже, травма серьезная. Нужна замена. И вот результат активного прессинга. Мяч уже у соперника. Хороший момент у него был. Он его не использовал. Удар от ворот. Крайне неудачное действие голкипера. Приведут они к чему-то опасному у его ворот. Попытка отбора и мяч выбит на угловой. Навешивает с углового Дибала. Повреждение сказывается. Тяжело ему играть. Вот это здорово. Хороший прессинг и мяч отобран. Удар заблокирован. Хорошо сыгран. Нужно забивать. Гол. Еще один мяч оказывается в сетке. Хотя при таком счете одним больше, одним меньше. Какая разница? Нам гол. Очень здорово они сыграли в прессинг, не оставили тем шансов сопернику и смогли забить. Замена будет, пора новые силы вводить на гол. Продолжается игра, уже забито 7 мячей, 6 из... Месси! Будет гол! Вратарь выручает команду. Подает угловой. И вратарь на месте. Отличный удар головой и потрясающая реакция. Выбили мяч из штрафной. Елини. Разгадали замысел соперника, они и завладели мячом. Дибала. Штрафной удар последует за этим нарушением. Судья сегодня неумолим. Плохой вынос мяча, так и не закончил. Здесь ничего опасного, момент завершен. Отличный шанс есть для контратаки. Потерян мяч, и теперь уже стоит задуматься о том, как бы в свои ворота не пропустить. Может быть интересно. Гол! Защита с ним не справилась уже во втором матче. Yeah.
Футбол зовет. Сегодня есть все условия для того, чтобы этот матч стал выдающимся. Для вас работают сегодня Георгий Черданцев и Константин Генч. Команды сегодня проведут очередной матч на этом турнире. Что мне больше всего нравится, на трибунах не видно свободных мест. Интерес к матчу потрясающий. Вне сомнений, классная игра нас ждет сегодня, Георгий. Интересные команды играют. Вот в таком составе Vampires сегодня выйдут на матч. Вот что мы видим. Три игрока впереди и четверо в обороне. И три полузащитника цементируют игру в средней линии. Пикир. Хороший удар получился, но мяч идет выше ворот. Пас никуда не годится. Перехват. Будет штрафной. Генич лет 20 назад таких забивал. Пикир. Сейф, но атака продолжается. Явно не лучший момент для потери. Не попадает он в ворота вообще. Хороший был момент. Старался пробить на технику, но не хватило точности. Трибуны однозначные реакции ответили на решение судьи не ставить 11-метровый удар. Все могло быть гораздо опаснее, но мяч проходит сильно мимо. Тони Кросс. Дель Пьеро с мячом. Мяч переходит к сопернику. Хороший переход в атаку. Нужно продолжать. Тем временем соперник перехватывает мяч. И есть куда бежать ему дальше. Счет открыт. Он реализует свой момент и забивает в самом начале матча. В нашей игре. Пошла подача в штрафную. Не получилось ничего создать в этой атаке. Хороший прессинг, и забирают они мяч себе. Анхель Ди Мария. Трибуны просят удар. Давайте скажем. Неплохая была атака, но мяч потерян. Хорошо, что произошло это на чужой половине поля. Это для счастья. Из-за боковой мяч будут вводить. Дает арбитр, игру продолжит. И уже вблизи своих ворот мяч им удается перехватить вовремя. Хороший пас получился. Анхель Ди Мария. Лапы и глади на мяч проходит. Пробил на исполнение, но немного сильнее, чем следовало. Сократис. Давай, Ора. Форлан. Два мяча теперь одна команда ведет. Солидное преимущество. Анхель Ди Мари. Здорово играет в отборе. Это Дель Пьеро. Хороший пас получился. Вот и гол! Алзивара. Получился классный момент, создала команда, и он не подвел. Игра восстанавливается, счет уже 2-1. Вейнал. Анхель Ди Мария. И мяч снова у них. Пошел в атаку Фикин. Тони Кросс. Сейчас гол, Эль Куэйку. Команда в атаке с
сегодня начали и, надеюсь, продолжат они в том же духе. Пока что снова ничья у нас. И все-таки им удалось сравнять счет. Джорджиньо Вейналду. Получилось отдать на ход. Отлично задумано, отлично исполнено. 5 баллов. Ой, скучался. Фантастика. Игра продолжается. Счет 3-2. Выгодной позиции. Мимо. Как он не попал. Прекрасный был момент, чтобы сравнять счет. Обидно, конечно, упускать такую возможность. Но теперь нужно скорее об этом забыть и создавать новые моменты для взятия ворот. Ди Мари. О чем, интересно, задумался Ди Мария? Пока думал, мяч за линией. С мячом Диего Фурлан. Кросс. Отличный отбор мяча. Анхель Ди Мария. Уже скоро перерыв, и перед ним видно, какие проблемы у гостей. Пока что они проигрывают с минимальной разницей в счете. У нас получился результативный первый тайм. Аж 5 мячей забито. Очень много и очень интересно. Не думаю, что по такой игре можно унывать, если ты проигрываешь в один мяч. Опасно как! 100-процентный, казалось бы, шанс. Удар с такой дистанции. И он не использован. Тренер вон за голову схватился. Был абсолютно уверен, что сейчас будет гол. Переходит в атаку Vampires. Ошибается оборона, это все высокий прессинг соперника. Пора забивать. Вратарь в этом моменте выручил команду. Хороший прыжок получился и очень непростой мяч потащил. Надо было отобрать мяч, пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось. Судья добавляет 1 минуту. Отличная возможность забить. Гол! Отлично исполнил. На его счету уже... Чиховой тумарой смотри. Три-три. Вот это матч. Пора всем на перерыв. Свисток главного судьи Зака. Ой. Второй тайм начался. Диего Форлан. Кросс. Отличный пас на ход. Находит эту передачу адресата. Опасно может быть. Да, такие шансы разбазаривать нельзя. Прощает он соперника. Жан-Франко Дзола. Идет вперед. Вот он шанс. Можно выйти вперед. Хорошо прессингует, мяч снова у них. Здорово переходит вперед, соперник пытается перестроиться. Передача исполнена не лучшим образом. Не было на него никакого давления, но все равно мяч выходит из игры. На этом атака и закончилась. Тони Кросс. Ищут они пути для развития атак. Ну как же так? Насколько выгодная позиция у него была, а вот удар будет от ворот. Джорджиньо Вейналду. Они забирают мяч на чужой половине поля. Эрнандес. Хакан Чалханоглу. Это Дзола. Хакан Чалханоглу. Гол! Они снова впереди.
забили 7 мячей. Счет 4-3. И как это закончится, сказать трудно. Судья все хорошо видела и за это нарушение назначает штрафной удар. Ой, есть. И как здорово вратарь играет сейчас. И в центр штрафной мяч летит от углового флага. Вратарь намертво забирает мяч. Хорошо в отборе сыграно, будет аут. Кир. Не может никак команда зацепиться за мяч, и вот на блюдечке преподнесла его соперник. Форлан. Хороший пас получился. Могло получиться очень опасно, но передача игроку, который находится в офсайде. Хотели как лучше, но фальстарт все испортил. Хотя изначально все выглядело перспективно в этой атаке. Зола. И за боковой мяч будут вводить. Набиль Фекир. Контролирует мяч команда. Соперник пока никак не может его перехватить. Мяч достается сопернику. Тут явно не ожидал такого подарка. Фекир потащил мяч в атаку. И мяч переходит к сопернику. Получился слишком рано. Могло быть гораздо опаснее, и движение за линию офсайда было, но если передача пошла, ее уже не вернешь. Анхель Ди Мария. В центре Набиль Фекир ждет пас. Гол! Еще больше они закрепляют свое лидерство. Теперь плюс 2 гола. Будет замена. Защита, видимо, осталась в раздевалке. 5-3 на табло. Хакан Чалханоглу. Получилось подать на дальнюю штангу. Не удается удержать мяч Месси. Чалханоглу. Нет, таким ударом его не пробить. Пошли последние 10 минут игры. Легко обыгрывает защитника Анхель Ди Мария. Следует удар. Прямо над перекладиной мяч проходит. На исполнение бил. На точность, но немного не попал. Набиль Фекир. Мбаппе. Практически никаких усилий не пришлось предпринимать, чтобы перехватить эту передачу. Есть пространство перед ним. Мбаппе. Может он идти дальше. Какое спасение, а? Очень здорово играет голкипер. Просто невероятная реакция. Набиль Фекир подает угловой. Три минуты до конца основного времени. Надо было отобрать мяч, пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось. Есть варианты для развития контратаки, нужно играть быстрее. Прям необходимо им быстрее вернуться назад. Многообещающе выглядела эта контратака, но в итоге быстро все сошло на нет. Влахович. Вэмпайрс на фланге. Там много свободного места.
штрафной мяч. Опасно может быть. И все, давайте на этом закончим встречу. Тяжелый матч, который они проиграли. Ничего они не смогли поделать с соперником, который оказался попросту сильнее. Ни слова о везении. Thank you.
Սենք խոսաս, ինչ էղա մաման ասումա, բարդամորը։ Если мы хотим дать определение отличного для футбола, то вот, пожалуйста, они перед вами. Рассказывать о сегодняшнем матче вам будем мы, Георгий Черданцев и Константин Кирич. Все готово к началу следующего матча на этом турнире. Отдельно отмечу атмосферу на стадионе. Полные трибуны обязательно должны сделать этот матч еще лучше. Ну что, новый день, новый матч. Посмотрим, что приготовили нам команды сегодня. Надеюсь, нас ждет яркая игра. В старте у гостевой команды сегодня следующий футболист. Лев Яшин займет место в воротах. Серхио Бускетс будет играть с Тони Кроссом в центре полузащиты. А, Джордан. Вернер сыграет Парис Жерзини. Песок Санди. Об их составе, в первую очередь, я бы обратил внимание на Диего Форлана. От его игры сегодня будет многое зависеть. Альфонсо Дес! Ух ты! Ты видел? Я такой надолго запомню. Почти в упор к воротам, настолько мимо мяч прошел. Никогда такого не видел. Леонель Месси. Вернер играет на ход. Защита надежно играет. Какой момент! Гол! Получается забить быстрый мяч, и счет уже открыт. Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту. Причем Жерзинь. Все-таки забрался в офсайд игрок, и боковой поднимает флаг. Алессандро Дель Пьеро. Какая техника, как он обращается с мячом. Вы только посмотрите. Вытаскивает этот мяч голкипер. Сумасшедший сейв. Спорить тут не с чем. Великолепная реакция вратаря. С мячом Альфонсо Дэвис. Мяч остался у них. Браво, вратарь! Вот так вот. Хитряк. Угловой разыгран. Не получается его остановить. Серхио Бускетс. Астер. Родриго с мячом. Опасная атака могла быть, если бы не перехват. Причем Жерзинью. Жерзинью может бить. Защитник молодец просто. Как здорово сыграл. Мяч хорошо двигается в атаке. Нужно продолжать. Тащит мяч вперед он. Тони Кросс. Счет 2-0 у нас. Надеюсь, на этом команда не остановится. Пас на Диего Форлан. Хороший прессинг, можно продолжить атаку. Очень хорошо. Гости последние минуты очень много играют с мячом. Думаю, они вынуждают этим контролем соперника нервничать, ведь счет в их пользу. Если дальше дело так пойдет, то они спокойно доведут дело до победы. И нужно пробовать создать что-то еще, пока соперник позволяет. Тимо Вернер. И есть удар! Отскок в бой от Великладина. В очередной раз они отправляют мяч в сетку ворот. Соперник ничего не может поделать. Команда сегодня забивает много, уже 3-0 счет, и матч еще не закончен. Хороший в отборе, мяч в ауту. Месси. Перехватывается с мячом.
возможности для контратаки перед ними. Не получилась контратака, соперник успел сесть в оборот. Не проходит удар. Навешивает кросс. Совсем не получилось у защиты надежно сыграть здесь. Чек, Рамина был. Очень опасно. А сейчас мяч просто полетел на трибуну. Бускетс. Верно. Родриго. Причем Жирзинь. Вышел мяч стараниями защитника. Пас, но никуда не годится, мяч перехвачен. Пас на Жерзини. Он пытается обмануть соперника. Вратарь играет уверенно. Высокий прессинг в действии, у них получается перехватить мяч. Тимо Верна. Диего Форлан с мячом. Алессандро Дель Пьеро. Хорошо идет вперед, все ближе к воротам. Кросс забивает! Защитник тут явно пошло что-то не так. Он старался, видимо, пробить на точность, но то ли в последний момент передумал, то ли мяч с ноги свалился. В общем, получилось то, что получилось. Пас дальше не прошел, перехват. Совсем мало времени добавлено, одна минута. Свисток, команды уходят на перерыв в разном настроении. Одним надо просто удержать преимущество или развить его, у других же задачи посложнее. Необходимо спасать игру. Матч, второй тайм. Явно не лучший момент для потери. Мячом Жирзини. Диего Форлан с мячом. Кросс. Мяч у Жирзини. Никого перед Родриго. Родриго. Вратарь справился с ударом. Нет подачи в штрафную. Разыграли низом. С мячом Альфонсо Дэвис. Дэвис с мячом. Совсем не точным удар получился. Да, но все-таки ударить так, как хотел, у него не получилось. Показывают нам статистику, и по ней хорошо видно, насколько сегодня одна команда превзошла другую. Очень много ударов, много моментов, и разница в счете на табло выглядит абсолютно логично. Шанс для Диего Форлана. Надежная игра вратаря. Навешивает с углового Тони Кросс. И это еще не все. Мяч в опасной близости от ворот. Есть возможность быстро доставить мяч игрокам атаки. Назад нужно вернуться. Какая техника, как он обращается с мячом. Вы только посмотрите. На месте голкипер. Нет подачи в штрафную, играют на коротке. Родриго. Есть удар. Удар не из простых, но голкипер справился. И решили разыграть побыстрее угловой. В самое нужное время игрок спас свою команду от серьезных проблем. Удар точно в руки вратарю, но он и не подвел. Лионель Месси. Месси начинает атаку разрезающим пасом. Вратарь
сыграл, но мяч забрать не получилось. Ну и забирает наконец-то мяч в руки голкипер. Очень опасная атака сейчас получилась у соперника. Да, он действительно сейчас выручил свою команду. Жестко он в отборе играет. Тони Кросс. Пас на Диего Форлан. Сейчас хорошо играет вратарь, уверенно накрывает мяч. Смело сыграно, только так можно было спасти свою команду от гола. Месси. Шанс для Диего Форлана. Ай, красавец Тони Кросс. Смог он отправить мяч в сетку ворот. 3-1 счет, результативный получается матч. Инчипал. Камавинга. Бускетс. Мячом Жирзини. Передача на Кросса. Назад на Вернера. Вернер! Хорошее исполнение, но мяч идет мимо ворот. Мяч переходит к сопернику. Ага. Тимо Вернер. Хороший пас, а, но не получится. Просто великолепное спасение. Какая реакция вратаря. Блестящая игра. Подает в штрафную. Не смогла атака развиться дальше. Хороший прессинг. Можно продолжить атаку. Через одного игрока атака сейчас развивается. И мяч снова у них. До конца второго тайма примерно минут 15. Ну и плюс то, что добавит арбитр. Тимо Вернер. Есть у него место для движения. Великолепно! Туина. Альфонсо Дэвис. И удар! Здорово играет вратарь. У хозяев большие проблемы в этой встрече. Они никак не могут перехватить инициативу. Очень похоже на то, что все идет к их поражению. Ситуация не лучшая, мягко говоря. Разницу в два мяча отыграть можно, но по такой игре это сделать очень непросто. Если получится забить в ближайшее время, то какой-то шанс появится. Но чем дольше они тянут, тем меньше у них времени. Никого перед Родриго. Бускетс. Родриго с мячом. Росс, забивать нужно! Эта атака могла чем-то интересным закончиться, но защита справилась. 5 минут осталось до конца этого матча. Свободная зона перед Родриго. Чистый отбор, обошлось без фола. Для Бускетса игра на перехвате в радость. Тимо Вернер. Снова Кросс. Антонио Рюдигер с мячом. Родриго, надо бить.
Ну, чуть точнее, быть тут голу, конечно. Уже в другой раз. Сейчас совсем немного точности не хватило, чтобы забить. Теряет они мяч. Идет атака флангом. Тут есть свободная зона. Кросс. Удар отбит, но игра продолжается. Как здорово играет вратарь. Финальный свисток арбитра ставит точку в этом матче. Для хозяев он сложился. Нет. Всем привет и добро пожаловать на футбол, где бы вы ни находились. Как и обычно, для вас сегодня будут работать Константин Венич и я, Георгий Черданцев. Вывеска этого матча интригующая, как и всего турнира в целом. Атмосфера на трибунах фантастическая сейчас. Грубый отбор. За это желтое может быть. Мы видим 11 футболистов, которые выйдут в стартовом составе «Вулвс». В воротах Питер Чех. Хави в паре с Недведом в центре полузащиты. И в нападении начнет Эрик Кантона. Все могло быть гораздо опаснее в этой атаке. Вулвс атакует через фланг. Впереди есть свободная зона. И пошел навес в штрафную. Мяч уходит слишком далеко. Плохой удар. Михаил Балык способен стать самым ярким игроком на поле. По крайней мере, мы на это рассчитываем. Но это прирожденный диспетчер, будет, конечно, строить атаки через партнеров и своего обязательно добьется. Поэтому в защите надо быть... Отличная позиция, нужно забивать. Гол, как здорово он сыграл и отправил в сетку ворот. Эля, вараю, каринг. Очередной матч на этом турнире. Ничто не помешает командам показать лучшую игру. Стадион заполнен и атмосфера уже
Мяч все ближе к штрафной. Еще один перехват, зато какой, и на этом атака заканчивается. И вот состав хозяин. В воротах Эдвин Ван дер Сар. Лука Модрич с первых минут начинает с Тони Кроссом в центре полузащиты. С одним напором. Постой, вот опасный момент. Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту. Мемфис Депай. Может пробить Депай. Гол! Один за другим они забивают два мяча и отправляют соперника в очень быстрый нокаут. Счет 2-0 у нас. Надеюсь, на этом команды не остановятся. Буквально выдавливают его с поля. Мяч выходит из игры. Антонио Рюдигер. Эрик Ламела. В игре у вратаря не получилось его забрать. Эта атака ни к чему опасному не привела. Лука Модрич. Антонио Рюдигер с мячом. И не получается обострить игру, к сожалению. Форлан. Эрик Ламела. С мячом Депай. Жестко он в отборе играет. Это Мемфис Депай. Передача на Модрича. Должен забить. От штанги мяч отскакивает. Забивай. Отлично защитник играет. Очень хороший был момент у них несколько минут назад. Жаль, конечно, что не смогли забить. Атака развивается через фланг. Пока что его никто не встречает. Хорошо блокирует удар. Хорошо сыграно в отборе. Соперник остается без мяча. Ищет возможности обострить. Атака набирает обороты. Не стал судья останавливать игру. Преимущество сейчас у них. Отличная остановка мяча. Можно бежать вперед. Получилось у вратаря сыграть на опережение. Хороший момент. Хорошее спасение, я бы сказал. Игра на выходе сейчас оказалась очень кстати. Отлично сыграно. Может быть опасно. Вратарь в игре справляется с этим ударом. Микаэль Баллок. Мяч Тони Кросс теряет. Ламела. Тащит он мяч вперед сейчас. Эй! Это было очень опасно. Если бы мяч его не задел, то залетел бы в ворота. Здорово сыграно. Снова теряют они мяч. Владение в последние минуты полностью за хозяевами. Здорово они смотрятся. В середине поля хорошее движение мяча. Но в данной ситуации, когда ты ведешь в счете, это, пожалуй, лучший вариант, чтобы измотать соперника еще больше. Мяч ушел на угловую. Разыграть коротким пасом решили угловой. Удар! Встречи и увеличивают свое преимущество до трех мячей. Невероятно начали они матч. По сути, второй тайм превращается в пустую формальность. Великолепный гол! Уже 4 гола в этой встрече забиты, 3-1. Отличный пас! Хорошо там пробил. Хорошо, вратарь. Все-таки получилось добить мяч в сетку. Как ни старался вратарь, один он не справился. 4-1. Очень большое преимущество.
отличный пас. Хороший пас, хороший прием. В игре вратарь. Тони Кросс. Чисто отбирает мяч. Уже скоро команда отправится на перерыв. До конца первого тайма остается немного времени. Гости проигрывают с крупной разницей в счете и не понимают, как вернуться в игру. Кошмарный первый тайм. У них не получилось ровным счетом ничего. Хотя, погоди, одно у них получается очень хорошо. Давать сопернику создавать и реализовывать голевые моменты у своих ворот. Нужно хоть как-то исправить ситуацию, иначе это обернется позором. Ах, какое мастерское движение. Впереди свободная зона, и можно продолжать двигаться дальше. Соперник прессингует, и лучше сыграть через вратаря. Тони Кросс. Мяч не уходит из игры, можно создать опасный момент. Отлично защитник играет. Закончен первый тайм, и судья дает свисток на перерыв. Проходит он защитника, но все-таки защита сильнее в этом моменте, здорово сыгран. Эрик Ламела. Хороший прессинг, можно продолжить атаку. Отличный отбор мяча. Думаю, самый популярный человек сейчас на трибунах – это судья. Болельщики, конечно, недовольны его решением. Нужно бить! Гол! Еще один мяч вылетает в ворота соперника. Плюс 4. Это больше, чем разгром. Игра продолжается. У нас уже 5-1. Мемфис Депай. Вот что значит спасти команду. Этот перехват получился как нельзя вовремя. С мячом Диего Фурлан. Шанс для Диего Фурлана. Голкипер справляется с ударом. Здорово сейчас может контратака пройти. Антонио Рюдигер с мячом. Выгодной позиции игрок. Он очень вовремя вмешался. Это мог быть гол. Здорово перехватили мяч. Хороший прессинг. Депай может решать. Очень хорошо защитник в этой ситуации разобрался. Месси. Удар получился. Мяч разминул со штангой в каких-то считанных сантиметрах. Тони Кросс. Депай.
Такое впечатление, что они решили поставить рекорд по точным передачам. И мяч потерян. Мемфис Депай. Сыграно жестко, но в рамках правил. Антонио Рюдигер. Ошибка со стороны защиты, этим нужно пользоваться. Модрич. Депай. Очень уверенная игра в отборе. 20 минут до конца основного времени матча. Мяч за боковой линией. Антонио Рюдигер с мячом. Пас на Луку Модрича. Эрик Ламел. И мяч в сетке. Россия забивает на любой вкус и, похоже, не собираются останавливаться. Продолжается. Игра уже забита 7 мячей, 6 из которых в одни ворота. Опасно это может быть. Можно бить. Хотя вратаря и не было на месте. Новый матч на этом турнире. Как здорово, что команда сыграла на полных трибунах. Игрокам это должно только помочь. Отличная игра нас сегодня ждет. И мы этот матч, разумеется, ждали вместе с болельщиками. Стартовый состав гостей к вашему вниманию. В воротах Самир Карданович. Чулхан Углу вместе с Клаудио Маркизио в центре полузащиты. И впереди будут действовать два нападающих. Посмотрим, смогут ли они что-то придумать в атаке. Неточная следует передача, и команда теряет мяч. Пас на ход, может быть интересно. Ничего не получится, шанс упущен. Кавани. И какой момент. Перекладина спасает. Это была всего лишь попытка создать что-то опасное. Отличная возможность у них была, чтобы выйти вперед, но точности немного не хватило в недавнем эпизоде.
Идут они на второй заход, пытаются провести очередной штурм. И это должен быть гол! Не дает пробить. Вратарь спасает, но эпизод еще не окончен. И на этом все, атака закончена. Можно забивать. Справляется вратарь, хорошо сыграл. Ему нужно сыграть максимально собрано. Можно продолжать игру, чисто сыграно. Хороший пас он дал. Вот так заканчивается эта атака офсайда. Очень обидно для нападения, потому что все было здорово задумано, но рывок и пас не получились синхронными. В следующий раз с этим нужно быть повнимательнее. Часами тренировок наигрывается такая игра в пас. Блестяще. Вот что значит отличная игра в обороне. Тигран Дукастерек. Отличный пас прошел. Великолепный пас. Потащил один удар, но может быть и второй. Удар заблокирован. Отлично сыграно. Уверенно отбирает мяч. Похоже, ситуация тянула на предупреждение, но пока что арбитр ограничивается устным внушением. Рефери сегодня достаточно спокойный, на самом деле. Он часто позволяет играть достаточно жестко и грубо. Другой бы уже, наверное, команда посадила на свисток. Чтобы забить с такого расстояния, нужно ударить сильно и точно. Его не вышло. Может, и не стоило прямым ударом попытаться забить, а перехитрить надо было вратаря. Форлан. Месси. И есть удар. Берет удар на себя. Не получилось сохранить у себя мяч. Шинчик. Алессандро Дель Пьеро. Хапьеро, вы. Это спасение Хандановича. Сумасшедший сейв в его исполнении. Тащит он удар с очень близкой дистанции. И прямо в центр штрафной мяч летит. Не смогли справиться с владением. Ишканичный схлоски. Прекрасная техника. Игра продолжается. Вратарь только отбивает мяч. На этом их атака и остановилась. Харри Магуайр с мячом. Уверен, он сыграл сейчас. Очень хорошо он пасом. Нужно лучше выбирать момент для паса. Игрок находится в офсайде. Раньше нужно отдавать в таких моментах. Сейчас попросту передержали мяч. Здорово работает с мячом и двигается к воротам. Матиро. Как здорово играет вратарь. Отличный момент. Даже то, что уже был зафиксирован офсайд, не умаляет это спасение. Есть место для атаки кросса через фланг. Отлично в прессинге сыграно и вернули себе мяч. Месси. Добрый. Отличный прием, так держать. Мы с Матенском парнок чили. Харри Магуайр. Винисиус с мячом. Хороший пас на вход. Прекрасный гол. После этого гола счет у нас стал 2-1. Тем интереснее смотреть. Получилось отдать на ход. И не получается обострить игру, к сожалению. Кавани. Кавани! Не проходит удар. Да
вряд ли можно в данной ситуации винить игрока, отдавшего передачу. Перехват был хорош. Харри Магуайр с мячом. Арбитр дает свисток на перерыв, и скоро мы узнаем, внесут ли тренеры изменения в составы команды. Второй тайм начался. А, ты считаешь? Диего Форлан. Тони Кросс уходит в атаку. Хорошая атака могла получиться, но не смогли они удержать мяч. Отличный момент, но судья остановил матч в игре. Есть место на фланге, чтобы пройти. Шанс для Диего Форлана. Появляются свободные зоны. Самое время контратаковать. Ну, все еще есть варианты для продолжения атаки. Кавани с мячом в штрафной. Что дальше? Есть гол. И теперь они на два мяча впереди. Тем временем у нас 3-1. Вратарь в деле. Отличная реакция на этот удар. Тони Кросс. Под такой шум можно и пробить. Отлично защитник играет. Владение сейчас полностью за гостями. Очень уверенно они забрали под свой контроль середину поля. Здорово у них ходит мяч. И соперник очень непросто в такой ситуации без мяча будет сравнять счет. Хороший шанс есть у команды застать соперника врасплох. Контратака заканчивается ничем. Потеряли мяч. И есть куда бежать ему дальше. Отличный сейв. Тони Кросс. И будет аут сейчас. Пас на Диего Форлан. Как он работает с мячом. Всех обыграл. Голкипер на месте. Справился с ударом. Потеряли они мяч, теперь надо отходить в оборону. Харри Магуайр с мячом. Потеря мяча на своей половине поля всегда таит в себе опасность. Кавани. Он все еще с мячом. А как насчет обострения? Харри Магуайр с мячом. Вот может быть опасно. В очередной раз они отправляют мяч в сетку ворот. Соперник ничего не может поделать. 4-1. Преимущество в 3 мяча отыграть практически невозможно. Эдинсон Кавани отдает пас на ход. Можно бить. Никого в ворота. Не всем удается попасть в ворота с такой дистанции, даже по пустым. Этот молодец просто. И продолжают забивать и забивать. Удается. Отрывается Эдинсон Кавани от защитника, как отстоять. Мяч не пошел дальше, удар заблокирован. Есть варианты для развития контратаки, нужно играть быстрее. Мяч потерян, и на этом контратака их заканчивается. Лиссандро Мартинес. Похоже, посыпалась команда. Пенальти назначает рефери, и у соперника отличные шансы увеличить разрыв в счете. И тогда, в общем-то, можно уже будет с полной уверенностью назвать победителя этой встречи. И это гол с пенальти. Продолжается игра, уже забито 7 мячей, 6 из которых в одни ворота.
Мартинес. Отличный отбор, соперник без мяча. Четверть часа еще играть команда. Есть игрок впереди, пройдет передача. Потрясающий игра Ханданович, непростой момент, и он тащит. Навешивает кросс. Да не может быть, мяч не попадает в ворота. Ханданович вытащил этот мяч, чудеса. Не смогли выбить мяч, есть шанс для продолжения атаки. Великолепно сыграл защитник. Тут его прижимает, не дают пространства. Сейчас главное сыграть быстро и четко, и тогда контратака может выйти очень опасной. Удар отбит, но игра продолжается. Ничего интересного так и не получилось создать. У хозяев большие проблемы в этой встрече. Они никак не могут перехватить инициативу. Очень похоже на то, что все идет к поражению. Честно сказать, у меня нет каких-то ободряющих слов. Отыграть такую разницу почти что невозможно. Но сдаться и опустить руки еще хуже. Нужно стараться идти вперед и не давать сопернику понять, что на поле осталась только одна команда. Восемьдесят пятая минута матча идет. Не получилось сохранить мяч. Вот это момент у него. Ама. Ничего. Пошло движение игрока, судья фиксирует. На стадион дрался. Антаром че? Михаил Балов. И пробил он. Хорошо пробил, сильный удар, но мяч прошел рядом со штангой. Вышел на цыры. Лиссандро Мартинес. А, чуку. Казалось, ничего чили с убанчиком. Он сыграл вратарь в этом эпизоде. Шоки, ман. Идет в штрафную мяч. Попадает под прессинг. Чем ты сыграл? И прозвучит свисток арбитра. Да. Отличный чистый отбор. Лазер Маркизи. Харри Магуайр с мячом. До ворот мяч не долетел. Финальный свисток арбитра ставит точку в этом матче. Для хозяев он сложился явно не так, как они планировали. Чего ты молодец? Они гонят за нами на сумке машиночки. Кайф от хавцов, не сами бернется. Բարի ուշեր եք օրախակ ջան, վաղվա սմեններելյան առաջին, Գագիկ երկրորդ, բանջարեղենում ձեր սմենները կասի Արեգը, Ռոբ առաջին, պրակտիկանտիտ հետ կլիներ ջան երկրորդ, Սվետա ամբողջ ես վաղը, կայանը տաննես, բանը Արմինե առաջին, Հասմիկ երկրորդ, Իրուշը ամբողջա, Հեղինը ամբողջա, Հերիքնազը ամբողջա, ձեզ ասել եմ մեկը դիմից կգա, մեկն էլ 11-ին կգնա երշիկի բաժնում, վերևը Սոնա առաջին, Գոգ երկրորդ, փաթեթավորողները վաղը տանն են, երեխեք ջան, այդքանը, բարի գիշեր. Լիաննա և Ռոբ, վաղը առաջին. Պրոմոյի սող գնապիտակները հենց խանութը բացվեց,
վերցնում եք, անցնում եք պրոմոները դնելու։ Դնում եք պրոմոները, նկարում եք, ուղարկում եք ինձ, որ բաժնում, որ դեպիք։ Էլային հարցնում եք, ձեր հեռախոսը վերցնում եք, մեկնում եք այդ, որ բաժնում ինչը, որ դնում եք պրոմո, նկարում եք, ուղարկում եք ինձ, որ ես նայեմ, համեմատեմ, հավելյալ ցուցադրություն, ինչ որ ապրանքի ես պահին դեռևս պետք չի, երկու շաբթի օրը նոր հավելյալ ցուցադրությունները ես կկազմակերպեմ, առայժմ գուհարը ոչինչ չի ասել հավելյալների հետ կապված, ուղղակի շատ ուշադիր կլինեք, և այսօր էլ լիքը կներափոխվել City Promo-ից ցածր, ուշադիր կլինեք, այդ կներն էլ մանրակրկիտ սաղ կները կդնեք։ Մատուննը Հավ ունց հոս Այլան եվի պտելին, ոտը վերեք ու գիտեի առավոտ հասունը Ես առավոտ եմ Չէ մեր Հա Չէ լավ Լավ
Всем привет! Отличная сегодня погода. Для футбола дождя не будет, только безоблачное небо над стадионом. Георгий Черданцев и Константин Генич будут комментировать сегодняшний матч. Вот-вот начнется новый матч на этом турнире. Что-то подсказывает мне, что матч получится отличным, Константин. Отличная игра нас сегодня ждет. Мы этот матч, разумеется, ждали вместе с болельщиками. Какой опасный был момент! Отличный пас на ход. Атака закончена, все-таки был офсайд. Очень обидно для атакующих. Каких-то сантиметров не хватило игроку, чтобы оказаться в правильном положении. Кави. Отличный перехват, очень вовремя. Офсайд, поторопились с передачей, и боковой поднял флажок. У игрока было движение назад, но передача уже пошла. И точно вовне игры. Слишком рано, нужно чуть больше терпения. Кросс. Вынос. Мяч не задержался в штрафной. Говоря об их составе, в первую очередь стоит упомянуть Диего Форлана. Это один из ключевых игроков, от которого сегодня... А вот это пенальти, и если сейчас забивает команда, очень вероятно, что и матч выиграет. И тут очень важна выдержка, причем с обеих сторон. И забивает он с пенальти. 1-0 в нашей игре. Обыгрывает он защитника. Гол! Вот это действительно быстрый ответ. Пропустили и сразу же отыгрались. После ответного мяча у нас 1-1. Ты, Кась, пересту. Можно забивать. Хороший был удар, но так и повезло, что мяч пошел выше. Михаил Баллов. Не торопится арбитр со свистком, дает играть команду. Это Сократис. Лионель Месси. Это угловой удар. Великолепное спасение. С такой-то дистанции удары вообще редко отбиваются. Мяч покидает штрафную после углового. И есть на фланге место. Все-таки получается перехватить мяч. Какая техника. Как он обращается с мячом. Вы только посмотрите. Могу не отметить, это отличный дальний удар. Пусть ворота были пустыми. Игра возобновляется. Счет уже 2-1. Неплохая была атака, но мяч потерян. Хорошо, что произошло это на чужой половине поля. Есть игрок впереди. Пройдет передача. Спасает вратарь. Но мяч с атакующей стороны. И все-таки они пропустили, бросили своего вратаря и дали соперникам пробить еще раз. Ora vura se severe carne me. Здорово сработала защита, удар в створ не попал. Теряет атака мяч, в штрафной вынос. Мбаппе. И это должен быть гол! Разрыв в счете. Это шанс выиграть матч. Да, такой гол под конец матча нужен. И это будет 4-1. Очень большое преимущество. Они возвращают себе мяч. С мячом Диего Фурлан.
Гости последние минуты очень много играют с мячом. Очень стараются они это делать, понимая, что пока у них мяч, соперник ничего не сможет сделать, не сможет сравнять счет. Но, конечно, ни в коем случае нельзя терять концентрацию. Всегда есть вероятность получить контратаку по такой игре. Секундочку, здесь можно... Очень вышел вратарь, получилось накрыть мяч в последний момент. Голевой шанс упущен, зато увидели отличное спасение. Получается перехватить пас. Алессандро Дель Пьеро. Надо пробить. Удар отбит, нужно играть. Есть гол. Даже такая игра вратаря не смогла спасти команду от пропущенного мяча. 4-2. Довольно комфортное пока преимущество. 2 гола у одной из команд. Диего Форлан. Справляется вратарь. Непростой удар получился. И пробуют они мяч перевести. Судья за такое красное. Удаляется с поля игрок. Спас команду или не спас, узнаем позже. Абсолютно справедливая красная карточка, и он знал, на что шел. Хороший удар. В сантиметрах над перекладиной пролетел мяч. Чуть пониже, и мяч точно попал бы в сетку. Маркос Акуня. Мбаппе пошел в атаку. Казалось уже, что вот он момент. Но отличный перехват отвел угрозу от ворот обороняющейся команды. Есть варианты для развития контратаки. Нужно играть быстрее. Неточный пас и перехват. Атака продолжается. Судья дает играть. Кросс может пробить отсюда. Рядом со штангой мяч проходит. Неплохой получился удар. Чуть поточнее и точно был бы гол. Килиан Мбаппе. Передача прервана, мяч перешел к сопернику. Борис, штрафную. Все видели, какой мяч получилось забить. Невероятно начали они матч. По сути, второй тайм превращается в пустую формальность. Удар Дель Пьеро. И со второй попытки голкипер спасает свою команду. Не дал оформить дубль этому игроку. Похоже, сделал выводы из предыдущего момента. Далеко улетел мяч. Плохой удар у него вышел. Мы уже знаем, сколько добавили к основному времени. Играть еще 2 минуты. Петр Чех. Хороший пас получился. И ничего у них не получается в этом эпизоде. Алессандро Дель Пьеро. Пас на Диего Форлан. Пора забивать. Вратарь в деле. Отличная реакция на этот удар. И все на этом. Первый тайм завершен. И команды уходят на перерыв. Дает свисток к началу второго тайма. Смотрим. Он просто не заметил оппонента. Сегодня его очень сложно остановить. Он забивает еще раз и оформляет дубль. Ну что, сколько сегодня еще будет голов? Я думаю, что примерно 15, а может быть 18. С мячом Диего Форлан. Снова кросс. Может он забить здесь? И мяч снова в сетке оказывается. Веселые старты. Только начали, а уже сколько голов. Игра продолжается. Счет 5-4. Всего один гол и будет в сумме 10. Маркес. Маркес.
Марсель Десаи с мячом. Эдвин Ван дер Сар. Шанс для Диего Форлана. Игра продолжается, вратарь не забрал мяч. Крайне удачно сейчас и вовремя мяч выносит. Могло быть опасно. Мануэль Нойер. Может забивать. И уже вблизи своих ворот мяч ему удается перехватить вовремя. Отличный шанс есть для контратаки. Все-таки получается вернуть себе мяч. Спасибо прессингу. Можно забивать здесь. Гол! Ну что за матч? Счет равный, а ведь их отставание составляло 3 мяча. И снова счет равный. Соперники достойны друг друга. Идет он дальше сейчас. Мяч в сетке. Не понимает соперник, что происходит. Только что видит в счете. Мяч. 6-5. Вратарям пора выдать успокоительный. Техника, как он обращается с мячом, вы только посмотрите. Ջոգարին չաշի վեր ինչ դարավ Черданцев и Константин Генич. Все готово к началу матча на этом турнире. Решает командам показать лучшую игру. Стадион заполнен и атмосфера уже потрясает. Ах, порпес мят СМС Арели Хамара, чем кутну. Лучше массу. Оба Каремара. Спасибо. Այս կազումս ու զանգ եմ բանը պոխվել ու խոսկի չէ գիտես ինչ ասել եմ։ Ասա։ Յոտ, յոտ։ Հետո։ 926։ Ահը։ 300։ Վաղվա փողում էր։ Հաջան։ Վաղվա փողում էր չէ։ Հա։ Ասա։ Ահը։ Чем гора целево? Пас точно на соперника. Он КБРС? Бэйр. Он не лавка цена, я не жир. Я целый кушек со спасибо. Пас перехвачен, здорово сыграл Лусю. Սարան չես տենում կանչի, սպասմ եմ։
Ինչա։ Ես միշտ սպասողական եմ։ Ինչա։ Աղջիկն ասենք դեպիլ ես, թա այդ համտարենքին ասեմ մանենք անչել աստե։ Команда сегодня забивает ногу, уже 3-0 счет, и матч еще не закончен. Невозможно его не узнать на поле. Скала Кэмпбелл. Вот это интересный пас. Марсиаль. Вот что значит отличная игра в обороне. Есть пространство, есть варианты для развития контратаки. Удастся ли выжать максимум из этой ситуации и завершить контратаку забитым мячом? Вот он, ключевой момент атаки, и на этом она закончена. Литова виздара за этот хастрик гыргун. Хастрик атенс гыру. Тони Кросс. Гырума? Причем Диего Форлан. Хозяева очень много времени проводят с мячом. Здорово они смотрятся в середине поля. Минутку, очень опасный момент. Болит последний игрок. Ничего хорошего в этом моменте не будет. Судья должен удалять. Что и происходит. Последний игрок перед воротами нарушил правила. Это чистое удаление. Ничего более? Вратарь без проблем справляется с ударом. Опасно пробить не получилось. И хороший отбор. Баба, Люс. И мяч всем. Ничего. Защита. Умная. Вероятно, начали они матч, конечно. По сути, второй тайм превращается в такую формальность. Спасибо. Мама нас смирит, чайрав. Спасибо, не мяч, не? Аста. Я сейчас как вратарь выдохну. Тони Кросс. Нормально, обращает. Отдавать мяч сопернику, ошибся он в передаче. А, амигорки. Партнеры в атаке с ним. Эй, штат, кишери так совчамп. Михаил Балок. Михаил Балок получил мяч. Пас на Диего Форлан. Лусио здорово играет под бой и забирает мяч. Шанс убежать в контратаку есть у команды. Чеги дам это. Не смогли они ничего сделать в этой контратаке, только мяч потерял. Эсэ вообще мазатоннер, инка егорсмена. Пахни ира азатонна, ես առաջիսն։ Кстати, он что гагадзеги. Игра продолжается, так как это не футбол, а в теннисе при счете 6-0 команда заканчивается. А. Отлично, гол на выходе демонстрирует вратарь. Назначает судья в голову. Пока что не получается выбить мяч. Конечно, играет вратарь и справляется с этим ударом.
очередной главой будет подавать команду. В центр штрафной мяч направлен. Это был отличный удар, но мяч изменил направление. Можно бить. Есть хет-трик. Прекрасная игра. Тихо, блядь, мурашить у меня, наверное, с хайваной, да. Ай, турецкую руку. Футбольная погода у нас, надеюсь, команды сыграют не хуже. Для вас сегодня работают Георгий Черданцев и Константин Генич. В таком турнире важен каждый матч, так что я уже не терпим. Константин, отличная игра нас ждет сегодня. Когда приятно работать в такой атмосфере, полный стадион и поле... Команды показали свой лучший футбол. Вот это момент у него. Все, четко. Инчипал. 1-0. Сейчас будет веселее. Хорошо отдает в движение. И мяч доходит до него. А тут что? Гол! Гол! Еще раз гол! Счет 2-0 у нас. Надеюсь, на этом команды не остановится. Какая техника. Как он обращается с мячом. Вы только посмотрите. Здорово играет вратарь. Висан Бен Еде. Мяч отобран чисто. Ну как, кто-то не успеет первым. Он с мячом и продолжает накручивать одного за другим соперником. Отдавать мяч нужно, есть кому. Очень хорошо он партнера увидел. Бить можно и забивать. И это его третий гол. Нет, три гола оформляет сегодня. Команда сегодня забивает много, уже 3-0 счет, и матч еще не закончен. Пас на Диего Форлан. Был офсайд, с судьей не поспоришь. Льоренко. Серхио Бускетс. Лионель Месси. Пас на Жорди Альбу. Вратарь без проблем справился с ударом. Похоже, травма серьезная. Нужна замена. Перехвачена передача Месси. Висан Бен Йедер. У Бен Йедера момент какой. И мяч в воротах вращается без 4 в пользу. Соперники обескуражены. Мам, Минчка, опять? Рафа ему сильно мешает. Не видно, что ли? Где же замена? Удар! Мяч вратаря без проблем справляется с ударом. Хорош он в отборе, мяч в аут. Есть куда Бен-Йедер. Получается навесить в штрафную. Нет, из этой атаки уже ничего не выйдет. Мяч потерян, надо перестраиваться. Nokia SSS-J. Ишканы кодрак, чицахфи. Корона. Обыгрывает он своего соперника. А вот забивай, никого перед Бен Йедером. И мяч в сетке, голевой поворот. Все забивают на любой вкус. И, похоже,
не собираются останавливаться. 5-0. Куражится команда как может. Есть хороший адрес для передачи. Перехватили пас как надо. Атака через шланг идет. И Месси там свободен. Мяч в ворота залетает. Игра продолжается. У нас уже 5-1. Отлично отдал на ход. И мяч залетает. Первый тайм еще не окончен, а судьба матча уже решена, как в 2014 году в полуфинале Бразилия-Германия. Никого нет перед короной. Очень опасно могло быть. Владение сейчас полностью за гостями. Классно и уверенно они смотрятся в полузащите и хотят увеличить свое преимущество в счете. Так что непросто будет сопернику забрать у них мяч. Здорово сыграл Маркиньос, он с мячом. Хороший момент, чтобы забить, но вратарь сыграл как надо.